Значит, причина скрипов. Пытались выяснить, откуда идут скрипы в машине. Подшипник смотрели, шпильки подтягивали, смотрели, чтобы были затянуты сайлентблоки, может быть где-то что-то застряло, какой-то кусок металла. Никакого результата, скрип продолжался. Потом решил снять вот эти вот лапку амортизатора и услышал вот такое. То есть эти стуки, это получается не затянута лапка вот здесь и вот здесь. И вот эти вот скрипы, вот оно гуляет. Сейчас буду затягивать. Вот это еще одна причина стука. И из-за того, что амортизатор работает на неровностях, то из-за этого еще и слышны стуки. Вот такая вот неожиданность и неожиданная находка проблемы. Чтобы не вытаскивать амортизатор, я вытащил контрагайку, вторую гайку, получается, чуть-чуть приспустил где-то до середины и выдавил шток амортизатора вниз. То есть этого стало достаточно для того, чтобы здесь поставить головку на 17 и здесь закрепить ключом. Но вот таким ключом не получается. Здесь нужен либо удлинитель, либо обычный ключ удлиненный. Вот такой вот. Вот эту лапку закручиваете нормально, крепко. И скрипы, стуки пропадут. Всем всех благ.